Аллилуйя! Кто-нибудь рад, что он в церкви сегодня? О, Господь чудный. Аминь, Господь чудный. Есть слово для нас от Отца, как обычно. Господь, время пришло, чтобы слышать с Твоих уст сегодня. Говори нам сам. Подготовь нас к тем событиям, которые Ты хочешь творить по всей земле, чтобы мы могли видеть себя в Твоем плане. Тебе слава и хвала, Господь, во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал Аминь. Откройте, пожалуйста, Псалом 101. 101 Псалом. Я проповедую сегодня на теме The Coming Glory. Грядущая слава. Грядущая слава. 101 Псалом. 14 стиха по 17 стихи. Это пророческая проповедь сегодня. 14 стиха по 17 стихи. Если вы читаете английскую Библию, это 102 Псалом, 13 по 16 стихи. Так, ты восстанешь, Бог, ты восстанешь, умилосердишь национам, ибо время миловать его, ибо пришло время, ибо рабы твои возлюбили и камни его, и о прахе его жалеют. И убоятся народы имени Господня, и все цари земные славы Твоей. Ибо зазиждет Господь Сион, и явится во славе Своей. Я абсолютно уверен, что ничего не понятно. Но давайте еще раз прочтем. 14 по 17 стихи. Ты восстанешь, умилосердишься национам, ибо время помиловать его, ибо пришло время, ибо рабы твои возлюбили и камни его, и о прахе его жалеют. И убоятся народы имени Твоего Господня, и все цари земные славы Твоей. Ибо засиждет Господь Сион, и явится во славе Своей. Здесь это пророчество того, что Господь хочет делать в последнее время, начиная со своей церковью. Всякий раз, когда вы читаете в Библии Сион, это ветхозаветный образ церкви в Новом Завете. Так что, когда вы встречаете Сион, речь идет о чем? О церкви. Речь идет о церкви. Сион — это церковь в Новом Завете. Откуда мы это знаем? Потому что Евреям, 12 глава, с 22 стиха по 24 стихи, там написано: ибо вы приступили к горе Сиону, церкви первенца. То есть церковь — это Сион, граду Бога живого. Церковь — это город Бога живого. Это то место, где сам Бог обитает. Вы приступили не просто к какому-то зданию, дому культуры или манежу. Мы приступили к горе Господней, к сбору ангелов, собору святых. Аминь. Мы приступили к Божьей горе. Это Божья гора здесь. Это Сион Божий. И здесь есть пророчество. То место Писания, которое мы читали с вами, есть пророчество о Сионе. О том, что Бог собирается делать церковью Божией в последнее время. Заметьте себе, пожалуйста, 14 стих. Последняя фраза этого 14 стиха. Написано: ибо пришло время. Время для чего? Время пришло для посещения Сиона. Там 14 стих написано: ты восстанешь, умилосердишься над Сионом.
Ибо пришло время. Время пришло, которое Господь хочет помиловать Сион. Время пришло, время милости над церковью пришло. Время помилования Божье, время Божьей милости над своим народом пришло. Ибо пришло время, когда Господь пошлет его благодать и славу на церковь. Но откуда мы знаем, что это пришло время? Очень просто. Потому что речь идет, это последний день, это последнее время. Вы помните, что Бог вообще ничего не делает без времени. Все, что Бог делает, все дела Божьи, Господь расписал все во времени. Время, каждое определенное время приносит какое-то событие в расписании Божьем, в исполнении. То есть все расписание, то, что будет до конца этого мира, они уже распланированы Богом. И они посажены во времени. Так что каждое время, которое приходит, каждый день, который приходит, оно приносит с собой какое-то событие. Каждый год, который приходит, оно приносит с собой какие-то события. Так что время не приходит к нам пустыми руками. Каждое время в твоей жизни, оно предназначено для чего-то значительного. Поэтому мы не должны смотреть на время и на день, и на каждый день просто как очередной день. Я спал, проснулся, буду ждать завтра. Нет. Каждый день расписано Богом для каких-то значительных дел для нас. Допустим, когда 3 тысячелетие уже пришло сейчас, вот это время, которое мы вступили, 2001 год, это год и это время, оно особое в руке Божьей, в глаза Божьи. Это 3-е тысячелетие, это 3-й день. Вы уже слышали мою проповедь о 3-м дне. И это время имеет какое-то значение перед Богом. Бог запланировал, что в это последнее время Он посетит церковь. И это посещение еще началось с Деяния апостолов. Вы помните Деяния апостолов, 2 глава, 17 стих, когда Петр цитирует пророка Иоил и говорит, ибо последнее время Господь не пошлет своего духа на всякую плоть. Помните, нет? Не помните? Давайте откроем Деяния апостолов 2:17. Деяния апостолов 2:17. И будет последние дни, говорит Бог, и залью от духа моего на всякую плоть, и буду пророчествовать сыновья ваши и дочери ваши, и юноши ваши будут видеть видения, и старцам вашим сновидения будут сниться. И на рабов моих, и на рабин моих в те дни изолью от духа моего, и будут пророчествовать. И покажу чудеса на небе вверху, и знамения на земле внизу, кровь и огонь и клубы дыма. Бог говорит, что в последнее время Он изольет своего духа. Излияние Духа Божьего или славы Божьей – это прообраз, вернее, это проявление Божьей милости. Давайте так скажем, излияние Божьей благодати и Божьего Духа – это проявление Его милости. Излияние Божьей благодати – это проявление Божьей милости к нам. Излияние Божьего Духа – это проявление Его милости. Это проявление Его милости к нам. Когда Он изливает, и Он в этом месте, который мы читали, в Псалом 101, Он говорит, что Господь, ибо время пришло, Богу умилосердствоваться, помиловать Сион. И это время началось Деяния апостолов. И это апостолы говорят, что это последнее время. Слушайте, если 2000 лет тому назад они говорят, что это последнее время, то теперь еще более, это значит, это уже последние минуты, вообще секунды. И это стратегическое, это было начало. Это было начало веков, новой эры. Это было первое тысячелетие. А сейчас мы уже вступили в 3-е тысячелетие. Вы помните, Иисус говорил, первый день я должен трудиться, второй день я должен
isiliat e pomoć. Não na treti den ja zakončiu. Gospod собирается закончить все в третий день. Один день в глазах Господа как 1000 лет, и 1000 лет как один день. И значит 3000 лет это как 3 дня. И Бог говорит, третий день я закончу. Мы есть те, которые вступили в третий день, 30 лет. Вы помните, он говорит, что я вам не буду, они говорят, когда ты придешь, что будет? Говорят, я вам не буду давать никакое знамение, только одно знамение. Одно знамение Ионовое, или как его, Ионы, который был 3 дня в земле и на третий день восстал. То же самое с Иисусом. Он пошел к Отцу, и третий день, он закончит. Иисус Христос тоже, его убили, и на третий день он воскрес из мертвых. Третий день Божьих расписаний, оно сильное время. Третий день Божьем расписании, оно пророческое время. Третий день Божьем расписании, оно важное время. Время всегда играет важную роль в деяниях Божьих. Вы помните Галатам? Можно открыть Галатам 4:4. Почему Иисус не родился до начала веков, до начала нашей эры? Почему Иисус не мог прийти до того? Люди же мучились до того, люди страдали до того. Почему Бог не мог послать Иисуса? Очень просто. Потому что Бог все ставит во времени. Почему коммунизм не мог упасть до того? Потому что Бог расписал, что только после 70 лет коммунизм рухнет. Бог все расписал. Почему сейчас происходит пробуждение на Украине? Потому что это Божье время. По Божьему расписанию это Божье время для Украины и пробуждения. Это стратегическое время. Бог действует по времени. Давайте прочтем это Галатам 4:4. Но когда пришла полнота времени, Бог послал Сына Своего, родившегося от жены, родившегося под законом. Если вы думаете, какую Библию я использую Библию с новым заветным переводом, Евангелие Царства. Я рекомендую его вам тоже. То есть Бог говорит, именно когда пришло полнота времени, тогда только Иисус мог родиться. Время пришло, может быть, но Иисус не мог родиться, пока не пришло полноты времени. Что сейчас происходит? Теперь слушайте внимательно. Деяния апостолов, 17, которые мы читали, апостолы радовались, Петр радовался, что это последнее время. Это время Божьей милости над всей землей. И Господь восстановит церковь и спасет землю. Это было время на самом деле. Но это было начало конца. Но сейчас мы приступили 3000 лет спустя, начало 3000 лет, мы вступили в полноту времени. Мы приближаемся к полноте времени. Вы помните, Иисус не мог родиться до того, как исполнится полнота времени. Галатам 4:4. И когда пришла именно полнота, я думал, что апостолы правильно говорили, что мы жили в последнее время. И последние дни залил своего духа. Это было действительно последние дни. Но это не была полнота последних дней. Вы понимаете, да? Сейчас, я думаю, мы вступили в полноту. Мы приходим в полноту последних дней. Когда Господь, это значит, что милость Божья проявится сейчас во всей полноте. Это значит, что излияние Духа Божьего на всю землю будет во всей полноте. Теперь давайте вернемся в Псалом 101, тогда мы поймем больше, о чем речь. Псалом 101, вернемся туда, откуда мы начали.
Вы нашли? Давайте будем читать 13 стиха еще раз. Еще 13 стиха. Ты восстанешь, умилосердишься над Сионом, ибо время помиловать его, ибо пришло время. Почему? Откуда мы знаем, что пришло время? Мы живем уже последний день из последний. Если Деяния апостолов говорили, что это последний день, то сейчас вообще третий день. Пришло время. И что Бог делает в это время, которое пришло? Когда Бог посылает свою милость, это есть время, когда Господь пошлет свою милость, свою славу, свое спасение, свое проявление, как никогда на церковь. Это время милости Божьей. Умилосердится над Сионом. Господь вспомнит о Сионе. Господь восстановит Сион. Что это значит? Господь украсит нас своей мудростью. Он насытит нас своим духом. Господь оденет на нас свою славу. Это время, когда его красота будет видна в нас. Это время, когда мы познаем нашего Спасителя, когда мы захотим быть как Он. Когда верующие будут похожи на Иисуса, на их Спасителя. Когда мы не захотим жить больше для этого мира. Когда деньги и слава мира всего проходящего для нас уже не будет самое главное. Самое главное будет в том, чтобы быть как Он. Чтобы быть похож на Иисуса. По характеру, по поступкам, по мышлению, по в силе, власти, красоте. Это будет время, когда мы наполнены Божьей любовью. Когда мы будем любить Бога больше, чем самого себя. И когда мы захотим любить людей. И мы захотим помочь людям. Мы захотим просто идти по всей земле, чтобы все увидели Его славу. Это не будет потому, что мы такие специальные, или потому, что мы такие хорошие. Это не будет по нашей причине. Это будет просто по одной причине. Потому что Господь решил умилосердствоваться над нами. Это будет время, друзья, о котором было пророчествовано в Ефесянам 3 глава. Когда церковь станет в силе, и когда церковь будет наделена властью и мудростью, с которыми мы потрясем весь мир. Когда мы сможем говорить, и небо будет подтверждать наши слова. Когда мы не будем просто говорить пустые слова. Когда мы будем ходить властью воскресения. Силою Иисуса Христа. Когда то, что случилось в Деянии апостолов, начнет происходить с каждым верующим. Вы должны это ожидать. Вы должны возгореть в вашем духе. Вы должны возжаждать это. Что Господь, мы хотим больше Тебя. Мы еще ничего не видели. Мы еще ничего не поняли. Мы еще не видели Твою силу. Мы еще не видели Твою славу. Но мы желаем это, Господь. Мы желаем это жаждать. Это время, когда пастор или помазанник уже не будет героем. Когда все верующие будут героями Божьими. Когда мы все будем наполнены Его силой. Мы будем наполнены познанием Его. И желанием познать Его, приблизиться с Ним, и явить Его, и демонстрировать Его по всей земле. Вы должны жаждать такое время. Кто-нибудь жаждет этого здесь? Время Божьей милости приходит на нас. Время Божьей милости приходит к нам. Время Божьей милости, когда откровение Божье станет изобилием. Когда познание о Боге станет больше, чем когда-то. Когда мы станем смелыми, чтобы сказать и заявить миру, что мы христиане. Когда христиане в бизнесе станут лучшими бизнесменами в городе. Когда бизнесмены, когда христиане в правительстве станут образцом для всех других правителей мира сего. Когда дух Давида и будет видно в них. Когда дух Даниила придет в них, чтобы распознать всякие тайны, закрытые из веков, из древних веков. Когда дух Соломона и благодать Соломона придет на нас, и Божье обеспечение придет в церковь. Что это такое? Это есть время Божьей милости. Это время, когда Господь милует церковь. Ты не должен остаться в стороне. Скажи кому-то рядом, ты не должен остаться в стороне. Ибо пришло время Божьей милости.
Пришло время Божьей милости. Откройте Ефесянам. Ефесянам 3 глава. Ефесянам 3 глава. Нашли кто-нибудь? Мы живем в это время, о котором здесь говорится, 9 стих. 9 стих написано. И просветить всех, в чем состоит тайна домостроительства, скрывавшегося от вечности в Боге, который соделал все через Иисуса Христа, чтобы ныне была поведана через церковь, или чтобы была известна через церковь, начальствам и властям на небесах многообразная премудрость Божья. Это есть время, когда Бог принимает решение, чтобы соделалось через церковь, чтобы была известна, чтобы Бог принимает решение, что через церковь начальствам и властям, мироправителям века всего, духом злобы поднебесным, они будут поражены силою церковью. Мудрость, которая ведет из церкви. Он говорит, что многообразная мудрость. То есть, что такое многообразная мудрость? Нас нельзя будет поймать за руки. Нас нельзя угадывать, что мы будем так делать или так делать. Нет! Это будет мудрость нечеловеческая. Это будет в бизнесе, это будет в политике, это будет в социальной жизни, это будет во всем. Многообразная премудрость Божья будет проявлена через церковь, чтобы замолчать и заставить властям, и не физическим властям, а начальствам и властям поднебесным, мироправителям поднебесным, духом злобы и всяким сатанистским духом, мы заставим их замолчать. Церковь заставит их замолчать. Церковь заставит их замолчать через премудрость Божью, через многообразную мудрость. Он говорит, что это есть время, когда через церковь будет сделана известною многообразная мудрость Божья. Через церковь сделается известной, что Бог, Он не слабок, что Бог еще не умер, что наш Бог все еще жив, и что Он все еще царит для человеческих. О! Бог все еще жив! Аллилуйя! Будет сделана известной через церковь многообразная мудрость Божью. Кто хочет быть наделена этой мудростью, чтобы во славу Божию, чтобы прославить Господа, вы имеете право на это. Почему? Потому что мы есть церковь. Скажи, мы есть церковь. Я есть церковь. И мною Господь хочет показать начальствам и властям многообразную премудрость Божью. Она будет действовать через меня. Не просто однолинейная мудрость. Не просто прямая мудрость. Многообразная мудрость. Господь, я принимаю многообразную мудрость на свою жизнь. Многообразную мудрость свою. Действуй через меня, Господь. Господь хочет сделать эту мудрость известную. И буду приходить к вам, мужчины и женщины. Написано, и приду в те дни, что 5 человек, 7 человек, 10 человек возьмутся за одеждою иудинина, и человека из колена Иудины. И они скажут, пойдем с тобою, куда ты ходишь, пойдем в твои колени, пойдем с тобой домой, пойдем в Дом Божий. Это то, что будет. На работе люди будут притягиваться к вам, потому что вы будете говорить мудрости, которые они не знают. Вы будете сиять славой, которую они не знают. Вы будете сиять чистотою и святостью, которую они не знают. Слава Божья будет видна на вас. И они скажут, я не знал, что у тебя такое. Я не знал, что у тебя есть. Я не знал, куда ты ходишь. Но я хочу то, что у тебя. Я хочу. Я хочу то, что у тебя есть. Возьми меня с собой в церковь. Возьми меня, расскажи мне об этом Иисусе. Алло! Проснитесь. Время этому начинается происходить весь день. Нам не нужна реклама. Мы самая лучшая реклама для Иисуса Христа. Мы Божья реклама.
потому что его дух действует и будет действовать в нас. Мы Божья реклама, потому что его мудрость будет действовать в нас. Мы Божья реклама, потому что он открылся нам, он наполнил нас собою, и Иисус сам ведет нас, и это видно будет миру. Это о чем речь? Ибо пришло время. Ибо пришло время. Псалом 101, 14 стих. Ибо пришло время. Время пришло умилосердствовать над ней. О, время милости над нами. Господь, мы принимаем это верою, что пришло время милости над украинской церковью. Мы принимаем свою милость, Господь. Излей твою милость над церковью. Излей твою милость над Сионом, Господь. Мы принимаем эту милость. Мы принимаем твое проявление и излияние могущественно над нами. Ибо пришло время. Но зачем Бог это все делает? Потому что тем ближе мы приближаемся к концу, тем ближе мы приближаемся к концу, тем ближе, тем больше Иисус хочет подготовить свою церковь к его приходу. Кто знает, что Иисус придет? Иисус все делает, вообще Бог все делает концовку быстрее, чем в начале. Все сейчас происходит быстрее, чем когда-то. Слушайте, я слышал такую статистику, что последние, только за 80-го года, да? За последние, сколько лет получается? За последние 20 лет, больше людей покаялось в нехристианском мире, чем вообще всю историю. Бог делает все быстрее, чем когда-то. Если за 20 лет больше людей пришло к Богу в языческих странах, чем 2000 лет, это значит сколько раз больше, быстро получается. Получается где-то 200 раз. 100 раз быстрее. 1000 вернее. 1000 раз. За последние 20 лет 1000 раз быстрее Бог действует. Это значит, за последующий год или за последующие 10 лет Бог будет действовать и двигаться 2000 раз, может быть 10 000 раз. 10 000 раз быстрее, чем он действовал в начале века. Так что готовьтесь быть использованы Богом. Зачем Бог все это делает? Очень просто. Ефесянам, там же Ефесянам 5 глава. Двадцать 27 стих. Ефесянам 5, 27. Бог все это делает, чтобы представить ее, церковь, себе славною церковью. Бог все это делает. Бог хочет умилосердствовать нас, подготовить нас, украсить нас своей силой, сделать нас более похожи на Него, на себе. Почему? Потому что Иисус придет. И до того, как Иисус придет, Он должен подготовить церковь и представить ее Богу, должен представить церковь Богу славною церковью. Поэтому у нас это месяц славы. Скажите, славная церковь. Славная церковь. Мы еще не славная церковь сейчас. Все согласятся об этом. Что такое славная? Это значит без пятна, без недостатка, без порока, без пятна. Церковь, которая усовершенствуется. Церковь, которая наполнена вся полнота Христовой. Церковь, которая двигается Божьей мудростью. Церковь, которая наполнена Божьей силой. Это то, что Иисус хочет представить Богу. Славная церковь. Непорочная церковь. Не церковь, слабую церковь, или ничтожную церковь, или побежденная церковь. Нет! Когда Иисус придет в эту землю, церковь будет славная. Она будет победоносная церковь.
Мы будем иметь свидетельство, что Господь Иисус, мы готовы, чтобы ты пришел, потому что мы сделали то поручение, которое ты дал нам. Мы завоевали землю для тебя. Мы несли Евангелие по всей земле. Украину мы привели к Богу. И мы привели еще другие народы к тебе. Все услышали о Евангелии Царства. Аллилуйя. Мы будем иметь свидетельство, что Евангелие Иисуса было проповедовано по всей земле. Но оно никогда не будет проповедовано по всей земле, пока церковь не станет славной, пока церковь не будет в состоянии это делать. Что значит славная церковь? Это церковь, которая способна сделать все то, что Бог говорит ей делать. Это церковь, которая сильна Божьим познанием, церковь, которому не стесняется Иисус, которому Богу не стесняется. Славная. Бог сравнивает эту славную церковь с невестой. Поэтому Бог всегда называет церковь невеста. Кто когда-нибудь видел невесту, у нас здесь свадьбы постоянно бывает. Белая, без порока, потому что без пятна. Белая. Как у нее это? Фата. Белая, невеста. Церковь будет такая. В церкви Божьей не будет процветать грех. В церкви Божьей не будет процветать беззаконие. Поэтому Бог очищает нас и удаляет от нас всякого греха и всякого. Мы возненавидим грех. Мы больше не будем дружить с грехом. Мы больше не будем дружить с дьяволом. Потому что мы понимаем, что мы есть тело Христовое. И Бог говорит, именно за такую церковь Иисус придет. Чистая церковь. Церковь, которая похожа на Иисуса. Церковь, которая наделена славою и силой Бога. Славную церковь. Без пятна, без порока. Эта церковь будет без недостатка всякого. Мы будем без недостатка всякого. Мы будем в совершенстве Божьем. Вот что Бог делает. И Бог говорит, это будет конец. И это конец началось Деяния апостолов. После этого сильнее чуть-чуть становится. Но конец, последние минуты. Я не должен все это все равно. Бог все равно будет привести церковь в это состояние. Все равно это должно быть готово до его прихода, а то он не придет вообще. Поэтому все равно я это буду делать. И мы это знаем через пророчество проникновения, что в третий день он говорит, что я делаю, я тружусь первый день, второй день я делаю, но на третий день я все закончу. Мы это знаем, мы вступили в третий день. Сейчас он все будет делать побыстрее, чем когда-то. И это время Божьей милости, я вам говорю. Это есть время, когда Господь проливает свою милость не ради нас, а благодаря тому, что Он должен подготовить церковь к Его приходу. Это просто благодаря тому, что церковь это должна стать славной до Его прихода. Он должен подготовить, это уже третий день. Если Он говорит, что в этот третий день, это значит в это тысячелетие, Он совершит все. Значит, Он уже должен начать работу над нами сейчас. Это то, что Он делает. Поэтому Господь изливает свою славу. Господь изливает свою благодать. Господь изливает свою милость на нас, как церковь. Чтобы Ему не было стыдно от нас. И теперь давайте вернемся, откуда мы начали. 101 Псалом. 101 Псалом еще раз. Вы теперь поймете лучше. 14 и 15 стихи. Ты восстанешь, умилосердуешь национам, ибо пришло время помиловать его, ибо пришло время. Когда приходит время милости, что Бог делает? Напишите номер 1. Потому что пришло время, это время, когда Господь восстает в церкви. Какое там первые два слова? В 14 стихе? Какие первые два слова в 14 стихе? Считайте, я не слышу. Ты восстанешь. Почему Господь восстанет? Потому что это есть время. Он говорит, ибо пришло время. Когда время милости приходит, что Бог делает? Это время милости Божьей, время посещения Божьей, это когда Бог сам берет контроль над церковью.
For Sunday, Andrei, Valodia, не надо ела все то, что вы пытались сделать, не получилось у вас. Все вы, которые... Я сам беру контроль за рулем. Ты восстанешь. Давайте поднимем наши руки к Богу и говорим: Господь, восстань в своей церкви. Восстань в этой церкви, Господь. Не только в нашей церкви поместной. Восстань по всей земле твоей церкви. О, восстань во все рост, во полный рост, Господь. Восстань, чтобы ты был виден, чтобы твоя слава была видна, чтобы твоя красота была видна, чтобы твое могущество было видно. Ты восстанешь, когда время приходит, Бог встает во все рост. Теперь попробуй бросать ему вызов. Попробуй бросать церковь вызов. Попробуй насмеяться над церковью. Это время, когда Бог милосердствует над церковью. И в это время, что Он делает? Встает. Ты восстанешь. Бог восстанет в церкви. Я говорю, Бог восстанет в церкви. Дальше. 15 стих. Ибо рабы твои, почему же Он восстанет? Посмотрите, время, потому что время пришло, потому что Он помиловал над нами. Но что сделает Его, чтобы Он восстал в нашей церкви здесь? Что сделает, чтобы именно у нас Он восстал? Что ускорит этого процесса? Что сделает быстрее, чтобы Господь восстал? И чтобы Он изливал милости Божьей быстрее? Ибо что? 15 стих читайте. Ибо рабы твои возлюбили. Что они возлюбили? Нет, камни чего? Сиона. Хорошо, давайте будем читать еще раз 13 стих тогда. Ты восстанешь, умилосердишься над чем? Над церковью, над Сионом. Почему Господь это сделает? Почему Он умилосердствуется над Сионом? Потому что время пришло, так? И почему еще вторая причина? Потому что рабы твои возлюбили камни чего? Сиона. И потому что и о прахе Сиона, даже о прахе Сиона, даже о прахе они жалеют, они переживают. Бог требует от нас незъемлемой, непоколебимой любовь к Его дому, как никогда. Устройство, Бог, Он говорит, что то, что принесет меня к вам, то, что сделает, чтобы я восстал среди вас, то, что приведет мою милость над вас, как церковью, это то, что я жду, чтобы мои рабы действительно возлюбили меня и мой дом. Ибо рабы мои наконец-то дошло до них, что надо любить меня. Надо любить меня больше, чем мира. Надо любить меня больше, чем шоколады. Надо любить меня больше, чем сала. Надо любить меня больше, чем доллары. Давайте будем любить, давайте скажем, Господь, будем любить Тебя больше всего на свете. И будем любить Твой дом больше всего на свете. Наша любовь к Нему, наша любовь к Его дому, она притягивает Его. Наша любовь и посвящение к Его дому, она делает, чтобы Его милость еще изливалась на нас больше. Любовь к дому Божьему, даже камни дома этого. Что ты приближаешься к церкви, тебе уже, что-то уже там бурлит. Даже ты просто проехал по машине, ты видишь, это церковь. Уже радостно, тебе уже хорошо, тебе что-то уже прется внутри тебя, короче. Люби, они любят даже камни твоего дома. Даже о прахе твоем переживаю, или как там написано? О прахе дома твоего жалею. Некоторые из нас это еще не так. Не то, что о камне, они даже не жалеют стульев, которые стоят $20. Бросают сюда.
Живаш кукле. Приходите в церковь, помогите. Они, себе. Но когда мы любим Иисуса, мы начинаем осознавать, что все то, что касается Бога, оно ценно для нас. Мы начинаем ценить всякого верующего. Мы начинаем ценить всякого брата и сестру. Потому что мы любим его. Все, что касается Бога, оно для нас уже, мы не можем быть равнодушными. Мы не хотим быть равнодушными уже больше. Ни камни, ни к праху его дома, тем более к людям его дома. Тем более к братьям и сестрам. Все, что касается Бога, мы начинаем трепетать об этом. Трепетать об этом. И переживать об этом. И жалеть это. Потому что мы так любим Бога. Умилостивимся национом, на церковь. Почему? Потому что рабы мои, которые там находятся, возлюбили меня. Возлюбили камни его. Они возлюбили прах его. Скажи Богу, Господь, помоги мне любить Тебя больше. Любить Твой дом. Любить все то, что касается Тебя. Это первая заповедь. Возлюби Господа Бога всем сердцем твоим. И когда мы исполним эту первую заповедь, вы знаете, Господь излился на нас и придет к нам в силе и мощи. Кто в это верит? Я думаю, что каждый из нас, мы должны работать над собой каждый день. И задавать себе вопрос: Господь, не стал ли я теплым? Не стал ли я теплым? Если вы любите больше, если вы любите Бога меньше сегодня, чем вы его любили 10 лет тому назад или год назад, когда вы только что покаялись, у вас беда, горе у вас, вам надо плакать, скорбь, у вас проблема. Если вы любите Бога сегодня меньше, чем вы его любили вчера, у вас неприятность. Мы должны увеличивать нашу любовь к Нему больше и больше каждый день. Больше и больше. Стремиться познать Его больше. Стремиться любить Его больше. Любить Его больше. Давайте откроем Псалом 121. 121. Первый стих. Возрадовался я, когда сказали мне, пойдем, куда? Есть ли такие, которые действительно радуются, когда речь идет о Доме Божьем? Это наша любовь и наша реакция, отношение к Его дому, они показывают, насколько мы Его любим. Знаете, причина, почему Иисус Навин был поставлен за Моисеем, и он стал наследником после Моисея. Вы знаете почему? Потому что он возлюбил Божье присутствие. Многие из вас, вы даже спешите в церковь, вы даже опаздываете в церковь. Многие из вас, вы даже спешите уходить, вы удираете из церкви. Значит, мир еще тянет вас больше, чем Божье присутствие. Это горе, проблема. Конечно, есть ситуации, допустим, если человек занят дома или уезжает, или ребенок дома. Тем людям, которые... Есть даже люди, которые в нашей церкви, потому что жена родила, ни жена не ходит в церковь, ни ребенка не ходит в церковь. Хотя бы по очереди можно как-то делать, или как-то... Я говорю, пока ребенок не будет 3 года, ты не будешь ходить в церковь. Станешь, успеешь стать язычницей, пока ты смотришь ребенка. Что Бог виноват, что Он тебе дал ребенка. Мы сделали Бога виноватым. Моя жена рождает, сразу, как только что мы приходим домой, 8-й день, или после какой-то пускай с больницы, сразу в церковь. Потому что Он дал нам этого ребенка. Мы не можем говорить, Господь, ты же дал ребенка, поэтому извините, ты же сам понимаешь, я не могу же. Значит, сам Бог виноват, ты же сам виноват, зачем ты мне дал ребенка? Вот теперь заботься о своем доме.
Не дай Бог, да? Поэтому если у вас есть это самое, хотя бы на 5 минут прийти в церковь, хотя бы на проповедь успеть, хотя бы на прославление успеть, и бежать обратно к ребенку. То есть я не об этом говорю, когда есть такие ситуации, критические. Но вообще-то мы должны любить Божий дом, мы должны любить Божье присутствие. Вот почему у нас долго так служение, сейчас задаю вопрос, почему у вас долго так служение тянется постоянно? Потому что мы любим Божье присутствие, нам не хочется расходиться. Нам не хочется расходиться. Не хочется расходиться. Мы слишком любим Его присутствие. Слишком любим. О, мы влюблены в Него. О, мы влюблены в Него. Если этого еще нет у вас, начните просто бросить у Бога. Это у вас проблема вообще-то натуральная. Если мир начинает тянуть вас больше, чем церковь, чем дом Божий, у вас вообще горе конкретно. Вы знаете, я не знаю, как вам, но я не могу, если я хожу в гости, я не могу быть в гости больше, чем 2 часов. Если я начинаю быть там больше, чем 1,5 часа, это предел. Все, которое больше, чем 1,5 часа, у меня уже крутит там внутри, я уже не могу помолиться надо, считать что-то надо, что-то где-то надо, побить с Богом, переговорить, что-то. Класс! Давайте возлюбим Его присутствие. Это так сладостно. Но в церковь, кто был здесь в прошлое воскресенье, кто знает. Да? Кто знает. Кого не было вообще на годовщине? Кому не удалось попасть на годовщину? Помашите рукой, чтобы вас видеть. Кому не удалось попасть на годовщину? Помашите, чтобы видел. Ну, я еще просто на процентов. Помашите мне рукой. Выше, поднимите руку. Так где-то 10%, да, людей? Жаль. Ну, что вы пропустили? То есть это были классные дни здесь, дни небеса здесь на земле. 8 кассеты, аудио, видео, это просто классно. Но вот, короче, написано, возрадовался я, когда сказали мне, пойдем в дом Господень. Кто-нибудь радуется от дома Господнего или нет? Радуется ли ты, когда ты встречаешь брата или сестру на улице, или ты платишь лицо? Потому что тебе удобнее быть грешниками этого мира, чем с народом Божьим. Если тебе уютнее в обществе мирян, чем в обществе детей Божьих, значит ты кандидат, знаешь куда? Не в Царство Божие, а в ад. Эти люди же куда, не спасены, куда они отправляются? В ад. Это же контингент в ад. Если ты там больше себя чувствуешь, ты просто обманываешь себя, что ты верующий. Твоя душа уже там. Потому что где ваше сокровище, там ваше что? Если твое сердце в миру, ты будешь самым шокированным человеком, когда Иисус придет. Потому что ты думаешь, что я же делал Богу услуги какие-то, я ходил. А потом он говорит, я тебя не знаю, Бог всю правду знает. Тебе от того, что там уютно, ты начинаешь быть в шоке, что он тебя не собрал. Он говорит, иди в ад. Я же ходил, я же давал десятины. Ерунда. Бог знает, где твое сердце. Давайте скажем Богу, Господь, помоги мне, чтобы мое сердце было полностью предано тебе. Полностью предано тебе. Я хочу поставить тебе мою первую любовь. Чтобы ты был моей первой любовью. Чтобы я любил твое присутствие больше всего. Друзья, послушайте. Это о чем Бог говорит там в 101 Псалом, 15 стих. Он говорит, что если рабы мои будут любить мое присутствие больше всего, тогда я проливал мою милость над ними. Я проливал мою милость над теми, которые любят больше мое присутствие больше всего. Потому что они любят камни его. И даже о песке его они заботятся. Тогда я еще быстрее пролью эту милость над ними. Разве это не класс? Наша любовь к Богу, она притягивает Бога больше к нам. Чтобы Его слава покрыла нас больше. Чтобы Его благодать еще больше проявилась через нас. Откройте еще 26 Псалом.
26-й псалом. О чем я проповедую сегодня? Грядущая слава. Кто хочет быть участником этой славы? О, я так хочу. Ради этого я живу. Мы живем только ради того, чтобы Его слава накрыла всю землю, как воды наполняют море. Я говорю, Его слава наполнит всю землю, как воды наполняют море. Во имя Иисуса, так и будет. Его слава наполнит всю землю, как воды наполняют море. 4 стиха, 26 псалом, 4 стиха. Хорошо, 3 стиха давайте будем читать. 3. С 3 стиха. Если ополчится против меня полк, не убоится сердце мое. Вы знаете почему? Не убоится сердце его, если даже полк ополчится против него. Почему? Послушайте дальше. Если даже восстанет на меня война, целая война, и тогда буду надеяться. Знаете почему? Читайте дальше. Одного просил я у Господа, только того ищу, чтобы пребывать мне в доме Господнем. Видите как? Его любовь к Богу — это сумасшедшая любовь. Это беспреложная, это бескомпромиссная любовь. Одного только прошу у Господа, чтобы мне не отойти от Тебя, Господь. Чтобы не уйти из дома Твоего. Чтобы мне пребывать в доме Господнем. Во все дни жизни моей. Созерцать красоту Господню. Видите? Пребывание присутствием Божьим приносит Его славу, Его красоту на нас. Кто-нибудь понимает это? Пребывание, тем больше, тем дольше ты пребываешь присутствием Бога, тем ярче ты можешь видеть Его красоту, созерцать Его красоту, Его славу. Его красота — это Его лицо, Его слава Его. Его присутствие, оно есть Его слава, оно наделяет нам славу Божию. Созерцать красоту Господню и посещать храм Его. Ибо Он укрыл бы меня в скине. Вот почему Он не убоялся бы. Даже если война целая идет против Него. Пока я с Богом, пока я живу в Его присутствии, пока я люблю этого присутствия больше всего, у меня нет проблем. Пускай врачи ставят диагнозы. Я живу в доме Божьем. Я созерцаю Его славу. Я под благодатью Божьей. Посмотрю, какой дьявол проникнет в Бога, чтобы дойти до меня. Я закрыт в Боге. Если я закрыт в Боге, я помещен в Нем. Посмотри дьявола, который пройдет сквозь Иисуса, чтобы достать меня. Я в доме Божьем. Поэтому, даже если ополчится против меня полк, они только теряют свое время. Бог найдет защиту. И даже если война против меня, я тогда еще буду надеяться на Бога. Потому, одного я прошу Господа, чтобы быть в Его доме, созерцать Его лицо, Его присутствие, Его красоту, посещать Его храм, ибо Он укрыл бы меня в скине своей день бедствия. Когда вы всегда скрыты в Нем, когда вы любите Его больше всего, любите Его дом, Он знает, как вас скрыть в день бедствия. Скрыл бы меня в потаенном месте селения своего. Вознес бы меня на скалу. Он не просто спасет вас, Он еще вознесет вас на скалу. Тогда вознеслась бы голова моя над врагами, окружающими меня, и я принес бы в Его скине жертвы славословия. Стал бы петь и воспевать перед Господом. Разве это не класс? Скажите, я хочу любить Твое присутствие, Господь. Присутствие Божье — это не просто в церковь. Присутствие Божье — это везде. Это сам факт пребывания перед Ним.
И Бог говорит, когда мои рабы любят мой Сион, когда они любят камни его, когда они переживают даже о песке его, о прахе из дома Сиона, когда они любят меня, мой дом, когда они переживают обо мне, когда я останусь на первом месте у них, тогда знаете, что время пришло, чтобы помиловать Сион, и чтобы изливать на ней славу, и чтобы убрать всякие пятна, всякий стыд. Бог уберет, когда мы начинаем его любить больше всего. Бог начинаем убирать всякий стыд, всякое то, что всякое посрамление, это становится Божья ответственность над тобой. Потому что мы его ставим на первом месте, он начинает ставить наши дела, все, что касается нас, на первом месте. Тогда он может доверять нам, он может начинать наполнять собой, наполнять нас собой, чтобы мы явили эту славу уже миру. Но все это начинается с церковью. Мы должны сначала полюбить его, ставить его на первом месте, чтобы потом мы могли, он наполнит нас, а потом мы начнем влиять на мир. Но масштаб нашего влияния на мир зависит от того уровня нашей общения с ним, нашей близости с ним. Если ты хочешь, чтобы еще больше благодати пришло на твое дело, на все, куда ты ходишь, чтобы его присутствие сопровождало тебя, полюби это присутствие еще больше. Ставь его, просто полюби его больше. Ставь его еще больше на первом месте, еще выше всего. Тогда Бог скажет, вот этот человек, он не постеснялся мне. Он ничего не жалеет для меня. И я не буду жалеть моей славы для него. Он ставит меня на первом месте. Я ставлю все, что касается его, на первом месте моей жизни. Он станет моим приоритетом. Кто бы хотел занять место приоритетное у Бога? Это класс. Для этого вам надо поставить его приоритетом. Возлюбить его больше всего. Чтобы быть возлюблен еще больше всего. Чтобы стать возлюбленным еще больше. Стоп первый в Псаломе опять, откуда мы начали. Дальше, что будет? И убоятся народы имени Господня, ибо рабы возлюбили камни его, и о прахе его не жалеют. Так? И 16 стих. И убоятся народы имени Господня. Видите, это то, о чем я рассказывал. So, если мы, рабы Господня, будем любить его присутствие, если мы, рабы Господня, будем любить Бога больше всего, будем любить его присутствие, его дом, будем любить Сион, будем ставить его выше всего в нашей жизни, будем любить его камни и его прах, о его прахе заботиться, то слушай, Бог говорит, тогда я сделаю так. Вы слышите меня? Сделаю так, чтобы ваше влияние церкви, оно даже прикоснуло ко всем народам. И тогда убоятся народы имени Господне. Как мы можем покорить Господу для Господа? Сначала погружаться в его славе нам. Сначала. Полюбить его всем сердцем нам. Тем больше мы погружаемся в Бога, тем больше влияния и эффективности мы имеем на мир. Вот причина, почему Украина, вот почему причина тайна эффективности нашей церкви на Украине. В Киеве, вы знаете, больше 200, в Киевской области, больше 200 евангельских церквей, по-моему, да? Сколько? 250. И почему только о церкви слова веры все говорят? Потому что, мы Божьи, мы крестоманы здесь. Потому что тем больше мы любим его, тем больше мы становимся крестоманиями, одержимыми царством и обладаемыми, тем больше он доверяет нам его славу. Его достоинство, его красоту здесь, его знамения здесь. Как хотелось бы, чтобы не только пастор, не только служители так любили Иисуса.
Щоб вся церква. О, тогда мы увидим такую милость Божью в своей каждой жизни. Я так ревную об этом. Мы тогда быстро можем просто привести всю Украину к Богу. Некоторые люди, они за Кучму или против Кучмы там мерзнут в морозе. Я говорю, они могут мерзнуть в морозе, вместо чтобы прийти в Богу. Здесь не надо мерзнуть даже. И чтобы они возлюбили Господа. So, нечего делать. Но когда люди любят Иисуса, это изменит страну быстрее, чем любые демонстрации. Давайте будем любить Иисуса. Когда мы будем любить Его так, будем любить дом Его, Он обещает, что Он тогда даст влияние над народами. И убоятся, тогда только убоятся народы именем Господня. И все цари земли, они убоятся славы Его. И они увидят славы Его. Откуда все это начинается? Церкви. От нас. Все народы убоятся Его. И увидят Его славы, только если мы сначала будем любить Сион, камни Его, прах Его, тогда мы станем Божьим представителем истины. Тогда мы принесем имя Господа во все народы, и сразу люди будут каяться. Куда наши миссионеры едут, они ездят здесь, где бы национальная церковь, сразу толпа людей приходит. Потому что если мы любим Бога сначала, если мы покараемся в Бога сначала, люди начинают видеть, что с Богом есть Бог. Но с этими людьми есть Бог. С этими людьми есть Бог. Потому что мы любим Его. Мы ставим Его приоритет в своей жизни. И Он начинает делать наши дела Его приоритетом. Мы Его ставим первичным, Он начинает ставить нас первичными. Разве это не класс? И тогда люди начинают бояться именем Господа. Не нас, не Sunday. Но я знаю кабинеты сейчас, где если ты назовешь имя Sunday, дрожь приходит. То есть панику, истерику, короче. Это не моя боязнь. Но потому что мы погружены в Иисуса. Наш страх Господень, Бог, который величие Бога, которому мы служим. Авторитет Бога начинает следовать за нашим именем. Ничего не стоит так бороться, как только за Божьи дела. Это так здорово. Когда вы начнете выкладываться, если вы хотите выкладываться за что-то, выкладывайтесь на Божьи дела. Если вы занимаетесь бизнесом, выкладывайтесь на бизнес, только ради в одной цели, чтобы потом это все славило Господа. Просто посвятите все Богу и начните трудиться просто ради Его славы. Вы начнете, какая красота начинает приходить. Какая красота начинает приходить. Если вы хотите служить или что-нибудь, вы работаете где-то, начните даже эту работу, как для Господа. Начните выкладываться только ради Бога. Авторитет Божий начинает следовать за вами. Даже если вы уборщица, люди начнут уважать вас просто. Почему? Он говорит, что если вы будете любить Сион, милость Божья придет. И Бог так сделает, что страх Его, она будет идти перед вами. И народы убоятся. И цари даже, но президенты, значит, примеры, они будут бояться славы Его. Не тебя, не меня, я не важный, я не играю роль, но Богу, кому я посвящен. Вот самый лучший ключ к успеху в бизнесе, к успеху в семье, к успеху во все направления. Разве это не здорово? Давайте будем любить Его. Будем просто любимщиками Бога. Тогда мы станем возлюблены у Него действительно. Эта грядущая слава зависит от нас. Наша любовь притягивает Его славу в нашу жизнь и на всю землю вообще. Наша любовь притягивает славу Божью на землю. Наша любовь к Богу. Это первая заповедь. Сейчас прочту это 16 стих еще раз. И убоятся народы именем Господа.
И все Средиземные славы Твоей. Ибо сосуществует Господь Он. Почему? Потому что Он нашел людей, которые готовы любить Бога всем сердцем и всей душой. И 17 стих. Ибо сосуществует Господь Он и явится во славе Своей. Когда мы любим Его так, Он не просто сосуществует Сион, что не будет порока и не будет пятна на нас. Но Он так сосуществует, что Его слава явится и будет пребывать здесь. И это слава, это сам Бог. Мы еще ничего не видели. Мы видим, как рак уходит. Мы видим, как спид уходит. Мы видим, как наркомания уходит. Мы видим, как алкоголизм уходит. Мы видим, как даже воскреслись из мертвых. В нашей церкви были воскресения из мертвых. Но это ничего. Я жду того дня, когда самый слабый член этой церкви скажет во имя Иисуса, и люди на улице станут на колени и начнут рыдать, что мы хотим то, что у тебя есть. Я жду этого, когда Божья красота будет в нас, когда не мы будем бороться с болезнями нашими, но когда мы только будем вызывать другим болезням, мы будем говорить, у нас великий Бог на Сионе. Знаете, Богу, которому мы служим. Когда Его слава будет сопровождать нас, куда бы мы ни вошли, что мы войдем в автобус, люди начнут спрашивать, кто-то вошел, что-то тут не то. Кто вы такой? Когда мы войдем в универмаг, люди начнут, расскажи мне что-то. Это будет. Ибо Господь обещал, излезь твой дух на всякую плоть. Но это зависит от нас. Будем ли мы любим Его прежде? Наша любовь вытягивает Его славу. Это месяц славы. Грядущая слава Божья, она принадлежит нам. Вы не просто должны быть зрителем этого. Вы можете быть участником. Стать носителем Бога, носителем Божьей благодати во всей сфере. В бизнес-мир, политический мир, мир, я не знаю, адвокатов, какую вашу профессию. Откуда бы вы занимали, чтобы принести просто Божий мир туда, Божье присутствие туда, чтобы люди видели, что это человек отличается. Что-то в нем другое, что-то в ней есть, что-то грядущая слава. Вот эта слава покорит всю землю. Вот эта слава сделает так, что весь мир, неверующие, народы, они просто убоятся Господа, захотят преклониться перед Ним. Вот эта слава, эта Божья красота, она принесет просто покорение царей земли, что они захотят говорить, мы не хотим ничего, мы только хотим иметь то, что вы имеете. Давайте преклоним нашу голову и скажем Богу, о, я так хочу познать Тебя, полюбить Тебя так сильно. Мы так хотим полюбить Тебя. Чтобы Твоя слава могла пребывать на нас. Чтобы Твоя слава могла пребывать на мне, Господь. Я хочу, чтобы Твоя слава пребывала на мне. Помолитесь, поговорите с Богом. Хочу любить Тебя, хочу поставить Тебя на первом месте. Хочу любить Твое присутствие больше всего. Хочу любить Твой дом больше всего. Хочу любить даже камни, братьев и сестер, только то, что ты любишь, все, что ты любишь, хочу любить. Хочу ценить то, что ты ценишь. Хочу поставить тебя выше всего в моей жизни. Поговорите с Богом. Скажите, вы хотите любить Его всем сердцем вашим. Больше всего на свете. Скажите Ему, вы нуждаетесь в Нем. И вы хотите Его любить больше всего. Пойте эту песню. Больше всего мы нуждаемся в Тебе. Я попрошу босса прийти на сцену, а также я попрошу вас, давайте возьмем свои десятины Богу. Может быть, кто-то хочет тоже дать десятину или блаженствование для строительства и для миссионерства, тоже поднимите Богу. Господи, в имя Иисуса, мы молимся, чтобы Ты осветил эти финансы.
Благослови, Господь, чтобы мы славили, чтобы они служили Тебе. Мы хотим любить Тебя нашими деньгами, всем то, что у нас есть. Мы хотим послушаться Тебе. Мы хотим любить Тебя всем то, что Ты дал нам, своей силой, своей крепостью. Будь прославлен, Господь. Давайте мы начнем собирать пожертвования. Оставайтесь в силе, пожалуйста. Дайте тоже сюда какой-то. Не могут выразить слова. Ты нужен мне. Есть у вас свидетельство? Или у вас жертва благодарения? Приходите, пожалуйста, за сцену. У кого свидетельство или жертва благодарения? Ты нужен мне. Давайте закроем наши глаза и скажем Богу, Ты нужен мне. Можно ли закрыть глаза, но давайте откроем наши сердца. Откроем душу перед Богом и скажем больше, чем вчера. Господь исцеляет кого-то в зале, у кого проблема в печени. Ты нужен мне. Господь исцеляет вашу печень прямо сейчас в зале. Так, как никогда, Ты нужен мне. Ты нужен мне. Ты нужен мне. Больше, чем вчера. Ты нужен мне. Не могут выразить слова. Ты нужен мне. Так, как никогда. Ты нужен мне. Ты нужен мне. Ты нужен мне. Больше, чем вчера. Ты нужен мне. Не могут выразить слова. Ты нужен мне. Так, как никогда. Ты нужен мне. Ты нужен мне. Больше, чем я дышу. Больше, чем я пою. Больше, чем сердце стук. Больше всего вокруг. И Господь никогда. Я не оставлю Тебя. Ты жизнь моя, Ты свет мой. Я люблю Тебя. Ты больше, чем я дышу. Больше, чем я пою. Больше, чем сердце стук. Больше всего вокруг. И Господь никогда. Я не оставлю Тебя. Ты жизнь моя, Ты свет мой. Я люблю Тебя. Больше, чем я дышу. Больше, чем я пою. Больше, чем сердце стук. Больше всего вокруг. И Господь никогда. Я не оставлю Тебя. Ты жизнь моя, Ты свет мой. Я люблю Тебя. Больше, чем я дышу. Больше, чем я пою. Больше, чем сердце стук. Больше всего вокруг. И Господь никогда. Я не оставлю Тебя. Ты жизнь моя, Ты свет мой. Я люблю Тебя. Ты нужен мне. Господь, Ты нужен нам. Еще одна женщина, у кого кровотечение, Господь исцеляет прямо сейчас в зале. Скажите Богу, что Он нужен вам. Мы нуждаемся в Тебе больше всего. Спасибо Тебе, во имя Иисуса. И весь народ сказал.